Ребят, всем привет! Сейчас 4 часа ночи, проснулся от того, что подсвистывают окна в некоторых местах и очень сильно шумит вентиляция. Она у нас прямоходная, прям в трубу. В общем, подставил ранний старт, залез на него, засунул огромный комок полотенца в дымоход, в этот вентиляцию. И теперь у меня абсолютная тишина там. Поднялся в кабинет, слышу, свистит. Думаю, надо перевести окна в зимний режим. Там есть эксцентрики. Вот они. Вот это вот эксцентрик. Здесь их можно крутить вот таким образом. И суть в том, что они, когда в сторону резинки, более длинным концом, в таком случае у вас окно гораздо тяжелее прижимается. Переусердствовать не стоит, потому что уплотнители будут изнашиваться, если вы сильно стараетесь. И еще один прикол. Вот сейчас более-менее тишина от окна, а хотя у нас на улице ураган, можете послушать. Самый неприятный звук блогерский. Но у меня тут был включен режим свистульки, и вполне может быть, что у вас он такой же. Сейчас я переведу окно в режим свистульки прямо при вас. Вот вы, наверное, слышите, вот отсюда идет звук. И вот так вот очень много окон у нас свистели. И я все думал, как это вообще происходит. Прижимал эксцентриком. Ну, думаю, значит, окна нам некачественные поставили. А секрет практически у всех у вас, наверное, этот режим свистульки тоже либо активирован, либо будет активирован. Всего лишь в том, что резинка, она не целиковая. То есть у нее вот здесь щель. Если вы ее вот так соедините, то у вас этот свист исчезает. То же самое касается и балконных дверей. Эти резинки, они, видимо, вручную подрезают. И они расходятся. И получается режим свистульки. Так этот ролик и назовем. А зачем переводить в зимний режим? Чтобы экономить тепло. Потому что вот эти вот уплотнители у нас, раз уплотнитель, два уплотнителя, они должны друг к другу прижиматься. А летом нужно переводить обратно, для того, чтобы уплотнители немножко отдохнули. И, кстати, эти уплотнители, чтобы они не высыхали, лучше еще клеить. Не клеить, мазать специальной силиконовой смазкой. Ну или напишите в комментариях, чем лучше это делать. Ветер у нас, видите, какой сильный сегодня. Ураган, окно я не могу удержать рукой, приходится закрывать. Эти эксцентрики находятся раз, два, три. И еще один находится. Ой, господи. Вот он. Так что вот так подкрутите, и будет у вас счастье. Ну, рублей 300 сэкономите еще в месяц. Ладно, ролик пущу в эфир. Извините, что так много роликов. Но может хоть кому-то пригодится. Вы знаете, многие терпят ветер, там свист из окон. Вы не терпите. Вот, кстати, лайфхак. Как спасти дверь, я уже показывал. Вот они, эти эксцентрики на балконной двери. Почему-то мы называем балконом террасу. А я вам обещал, помните, большой бассейн за 300 рублей показать, спортивный. Вот это вот он и есть. У него гейзеры работают 20 минут за сеанс. И тут вода морская. Даже обиделся инструктор, когда я ему говорю, это, наверное, вы сюда порошок сыпите, соль. Он говорит, вы что? Тут вообще-то море рядом. У нас туда проложены большие трубы, и мы оттуда морскую воду и качаем. Так что у вас есть возможность зимой в теплой воде, а вода, кстати, здесь очень теплая, 27-29 градусов. И это крытый бассейн. И это санаторий Урал, я про него уже рассказывал. Пузырьки тут огромные, струи есть очень сильные, почти как душ Ширко. Ну, кстати, и в этом же санатории есть и душ Ширко. 300 рублей стоит сеанс часовой. Так что приходите, понравится.